Незримо связано со мной Вселенное вращение. Меня Господь прислал сюда, Я жизни друг и смерти. Отсчитываю я года, века, тысячелетия. И вот сегодня дни пришли, Пророчеством сбываться. Все сроки в мире истекли, Час Богу воплощаться. Настала полнота времен. Господь повелевает, и в Бифлеем не сходит он, и нам себя являет. То Слово Божие кем все сотворено у Бога, само себя земле несет, смиренно и у Бога. Теперь я буду дни считать от Рождества Христова и каждый миг напоминать о воплощении Слова. Вначале было слово, и слово было у Бога, и слово было Бог. Все через него начало быть, и без него ничто не начало быть, что начало быть. И слово стало плоть, и обитало с нами, и мы видели славу его, как единородного от Отца. Кесарь Август повелел народам переписи строить на земле. Пусть идут записываться роды по своим местам. А Бифлеем город славного Давида, пусть идет отправиться родня, царская или и с виду. Пусть спешит, не потеряв ни дня. Из Назарета города Иосиф тоже должен Вифлеем идти и с собою царственную отрасль юную Марию привести. Шла с Осифа Мария Вифлеем по взгорьям, Не нашлось им пристанища на лесских подворьях. Всюду кони и кибитки, волы и верблюды, И семейство и прислуга, и котомок груды. Приютилась Мария отдохнуть с дороги На краю моего поля, в вертепе у Бога. Здесь за шумным Вифлеемом, в хлеву на овчине, Родила Мария ночью небесного сына. Сама его спеленала, в ясли положила, Чтоб теплее ему было, сеном притрусила. Этой ночью над вертепом звезда воссияла И дорогу к царю царей волхвам указала. Так прославилась я ныне, святая Мария, Славила я с младенцем, и я, Соломия. И со мною хвалу Богу пастухи слагали, Что в ночи за моим полем овец охраняли. были на поле пастухи, которые содержали ночную страж у стада своего. И пристал им ангел Господень, и слава Господь осияла их, и убоялись страхом великим, и сказал им ангел. Не бойтесь, я вам великую радость, которая будет всем людям. И поныне родился сам Спаситель, который есть Христос Господь. И вот вам знак, вы найдете младенца, в пеленах, лежащего в яслях. И посреди в эфире Христу поклониться, рассказать отсюда всем, все этим умириться. Из пещеры Драскота сестры Саясны, здесь мы нашли Христа с пеленами в яслях. Рядом с ним сидела мать, Дева Пресвятая, словно небо в догадать, ведь тебе сияй. Мы младенцы до земли поклонились вместе, и в Давидов град пошли с небесной вестью. <звы> Я с ним, он стар, но вечно молод. А Разбойся мы у мудрецов, Пославленного глада, в котором из овцов, из коцаря нам надо. Да вот сыра, что нам звезда с северным показала, с восточных стран, не вас а вот теперь пропала. Царь иудейский где рожен? нам подскажите, люди, хвалы заслуживает он, его мы славить будем. Что, что за туманная весть? Я что-то не пойму. Царь в Иудее есть, идемте же к нему. Тебя люби, а других убил. Ах ты, царь мой крутой! Хорошо мне с тобой! Ты мой преданный раб бедных поданных граб. Ты такой умный, ты такой младный, самый все сильный, самый опасный. Властью твоей, гений, мой гордый, лучшие люди казнями стерты. смущали, нового царя искали. Смущали народ вы мой зря, ответьте же перед царем, какого другого царя искали вы в царстве моем? Ты выслушай нас, государь, недавно в пределах твоих родился спаситель и царь. Спаси устоишь он своих, где должно наводиться ему. Звезда мы сюда привела и скрылась куда-то возьму, Хотя самая яркая была. Чую я, стряслась беда. Мудреца скорее сюда. Ты пророчество читаешь. И про все на свете знаешь, что ты скажешь про Христа, где зашла его звезда. Город тот не славен блеском, Там Давидовы места, В иудейском Нужно вам искать Христа. Вы пойдете ко младенцу, все разведайте о нем. Моему он близок к сердцу, будет он моим царем. А когда тропой обратной вы придете к нам опять, путь сумеете, понятный, мне к младенцу указать. Я слухую обыкновенным в Вифлееме появлюсь, и, как Божий раб смиренный, сам младенцу поклонюсь. Подожду я вас немного, да и слух пущу в дорогу. На своей земле следа не оставлю от Христа. Вот снова звезда засияла и в путь Вифлеем указала. Нам за ней надо идти, младенцу дары принести. Мы пришли от восточной заи, вам вы, звездочеты, цаи, и стук подарить были лады, золото, смирные лады. Другую тропу у нас порол, чтобы и на Христа не нашел Как волхвы посмели, как они сумели обмануть меня средь бела дня тебе поближе, но и мысль худая движет. На земле Христу не жить, прикажи Христа убить. Без работы я устала, одного Христа мне мало. Ты убей младенцев всех в Что нам грех? Вифлеем идти далеко, Спасы ты казни жестоко, чтобы люди никогда не прознали про Христа. Вифлеем скорее идите, и Христа не пощадите, с ним казните и детей, выпадуя круги всей. Я беда, но не бедна, прихожу я не одна, по дворам ходить люблю и творить работу злую. Я сегодня в Вифлееме посчитаюсь я со всеми, в каждый заберусь я дом, и будет сплачь стоять кругом. У младенца с Марией спас В Египет бежали Они переждали там черные дни Ирод Жизнь дороже злата Начинается расплата Жизнь твоя уже прошла Все дела твои порочные Я Заберу тебя досрочно Получай свою награду Будешь ты добычей ада Сократили жизни сроки для тебя Твои пороки Ты им в жизни потакал С ними ты и в ад попал всякие деяния, награды одному, другому наказание. Земную жизнь, Господи, что вначале, чтобы мы в сердцах любовью и милость собирали. И для того Христос на землю к нам спустился, чтобы каждый человек на с ним породнился. И для того Отец в Египте скрыл младенца, чтобы вы его нашли в своей святыне сердце. Пусть Христос вам даст и доброты, и хлеба, чтобы вы смогли к нему зайти с земли на небо.